последних операций, которые вы проводили, да, там есть пулемет трофейный, 93-го года выпуска, со складывающимся прикладом. У нас в Украине со складывающимся прикладом а, РПК нет. Автомат. Так, э, э, стреляют или же патронами э, бронебойно-зажигательными, или просто бронебойными. У нас 5.45 используется в основном в Збройных силах Украины. И, ну, как правило, такого вида боеприпасов мы не используем. Выстрел к подствольному гранатомету 2011 э, -го года выпуска. Также есть э, масхалар, который на они э, выходят на нас. Тротиловые шашки, документы, Тончики, ножи, гранаты, а, запалы тоже мы таких современных запалов не используем. У нас другого вида у нас вот такого вида запалы. И современный выстрел РПВ-7 тоже 2004 года выпуска, э, отставит 2005 года. То есть у нас такого на вооружении нет. По всей видимости от нашего старшего брата. Разгрузка. Тоже производство России. Читаем. Город Казань. ООО Бетапром. Радиостанции. Также дождевички вот у них понаходили партии регионов, те, которые еще использовались на выборах. Часть нашли в районе э, Озерянок, их, когда мы забирали тела ДНР, с ними было и оружие. Часть в районе Майорска и часть в районе Шумова. Ну, это то, что здесь, вот так, в штабе, мы смогли быстро собрать. Также они используют и рушителя к автоматам, вот. подходят вплотную, экипированы очень серьезно. Профессионально, карты профессионально составлены. То есть это те бойцы, э, которые просто, постоянно проходили службу в воинских подразделениях. Это не те, которые закончили служить лет 20 назад, а сейчас просто взяли в оружие. Все э, чисто российское вооружение. Все э, произведено после украинской незалежности. От, это все современное в нашей армии каких років зброєння переважно? У нас автомат АКСУ, АК-74, АКС, Т545, снайперские винтовки Драгунова ПК пулеметы, РПК пулеметы, ДШК мы используем, также зу 23 2 ПЗРК ЕГЛА в плане ПВО. ЗУ-23-2, мы используем РПГ, под, подствольные гранатометы, мы используем ГП-25, АГС-17 автоматические гранатометы. То есть весь спектр вооружения, который нам достался э, от бывшего Советского Союза до 1991 -го года.